Самую большую тыкву США вырастили в штате Калифорния. Овощ-гигант был взвешен и признан лучшим на ежегодной сельскохозяйственной выставке в честь окончания сбора урожая. Огромную тыкву весом 873 килограмма вырастил фермер Гарри Миллер из Калифорнии. По словам садовода, для того, чтобы вырастить такую тыкву, он потратил 3,5 месяца, тщательно поливал ее и удобрял. Гигантский овощ, правда, не побил мировой рекорд. Самую большую тыкву в мире несколько лет назад вырастили также в США, и она весила 922 килограмма.